Всем привет, ребята. Короче, я повторюсь, это у нас Porsche Cayenne Turbo первого поколения, 955 кузов. Заехал он к нам со стуком. По предположению, конечно, это задиры. Но хозяин утверждает, что загонял его в сервис, его полностью скопировали, эндоскопировали его. Снимали изнутрянки, типа задиров нету. Но по звуку очень похож, конечно, на задиры. Сейчас будем этим самым проверять, тестить. Помимо задиров еще есть два симптома на этот же звук. Это фазораспределители и газораспределительная муфта. Что из них? Короче, сейчас увидите. Погнали! Куда гоним? Не знаю, под капот. Всем еще раз привет. Короче, вот наш новый пациентик. Думаю, вначале мы все равно покажем, что это за видео. Лошадочка. Ну, а мы продолжаем. А мы продолжаем, закатываемся в гараж и в путь работать. Да? Погнали. Что делаем? Делом. Нам нужно, вот мы пластик это сняли, сейчас вот этот еще передок тоже. Короче, максимально раскидаемся. Выдержу. У нас звук идет с этой головы, как вы уже, наверное, видели в видео. Из этого снимаем вот эту крышку пластмассовую и докапываемся до катушек, до свечей. Тут еще, блин, у нас с газом, из-за этого немножко, может быть, неудобно будет, но это вам уже не интересно. Да. Погнали раскидываться. Ох! Капает. Тут закадровый бунт. Короче, снимаю вот эту штуку. Крепится она на звездочках Т40, да? Да. Итак, эту штучку мы прицепили на стяжечку, чтобы она не мешалась. И откручиваем 4 болтика. 4 болтика вот на этой пластиковой серенькой штучке. Все это мы делаем для того, чтобы добраться до свечных колодцев. А еще заценить, что у нас есть. Вот такая штучка. Правда, она для крыла больше, потому что она магнитная. Да, но я залез на капот, так что из этого, вот спереди на бампер, из этого повешали спереди. Да, чтобы меньше царапкаться. Проверяем отключением клеммы у этого катушки. А теперь скажи, что это мы делали.
Что мы Есть тестили? одна из теорий того, что отключая определенный цилиндр, этот звук должен был пропасть, то бишь, когда он не работает, если задир в одном цилиндре. Это нам не дало практически ничего, но по предположению, вот сколько по звуку можете послушать, все равно есть предположение, что пятый, шестой цилиндры, вот эти два центральных, на них больше было заглушение, может быть у них обоих, из-за этого мы звука полностью Звук не ушел. не потеряли, да. На данный момент мы снимаем сейчас катушки и будем эндоскопом туда залазить, смотреть, что у нас там. Ну да. Ну и, соответственно, посмотрим. Вот, ребят, добрался, я выкрутил первую свечку. Короче, снимая катушечку, я заметил, что здесь внутри она в масле. Вообще конкретно в масле. Как будто в колодце масло. Засунув свечник туда в колодец, обнаружилось, что свеча практически не затянута, она просто наживлена. И достав ее, вот такого чуда увидели. Короче, плохо протянули эти свечки, когда, видимо, в сервисе там эндоскопия что-то не фокусируется. Видите, все в масле. Ой, сейчас подключаем эндоскоп и смотрим первый колодец. Потому что стук с этой башки, так что, скорее всего, все равно все 4 мы отснимем. А это продолжение обзора свечки с какого там цилиндра-то? С пятого цилиндра. Братишка показывал в свечном ключе, а вот оно выглядит так вот. Следующая свечулька, шестая. Ну, тут получше, конечно, но тоже масло. Короче, ребят, какое-то чудо из чудес. Без всякой трещотки, просто откручиваю рукой свечу. Как достать? Сейчас будем, наверное, магнитиком вытаскивать. Вот. А как только не знаю. Ну ладно, короче, это. Видите, да, какой-то геморрой со свечками. А потом не удивляйтесь, почему так дорого эта услуга стоит. Вот оно чудо. Но здесь сухая свечка. Да. В двух предыдущих было сыро. Хотя тоже не прикручено. Да. Здесь вот это вот чудо. Тихо, не моториться. То есть даже непонятно, что за нагар-то такой. Какая-то фигня. Ну, так у него по сравнению с остальными-то этого нету нифига. Электроды вообще. Короче, мы точно не уверены в том, что у нас программа записывает то, что мы видим. В Так общем, что извините за качество совсем. да, вот эта черная полоса, это у меня монитор поломан, а вот эта вот белая полоска с черными полосками, это задиры, по ходу дела. Сейчас попробую для вас настроиться. Вот эти вот полосы, это задиры на зеркале. И они идут туда, все вглубь уходят. Ну, прям видно, что зеркало прям вообще... Он как раз весь в масле был, до этого без зеркала залазили. Там поршень весь в масле. Ёпарасоты. Я бы сказал, ёбушки-воробушки. Капец, снизу до верху. И пока на нем вообще свободное место не нашел. Вот, он, видимо, выворачивается как-то. Давай маленько поигнорируем. Ух ты. И чё? Это разве не задир? При этом, что хозяину сказали, что эндоскопировали.
Да, тут все приговор. Гильзовать. 200 тысяч есть. Да, вот, ну-ка притормози. Прям четко видно полос. Тут даже на камеру передается все это. Он до поршня дошел полностью, все задрано. Сейчас идем вверх. А и мне камера зацепилась опять за этот. За проем. О, поехал. Да почти до самого. До самого. Ну, в общем, все ясно и понятно. Как-то так. И это еще мы не все проверили. Это получается в самое ужасное состояние в 8 и, по-моему, в 5, да? В 5, да. Или в 6. В 5 поверху, в 6. Да, они во Ну, всех. короче, они все, да. Получается, в 7 только нырнуть не смогли, потому что там это поршень высоко, да. стоит. Ну, я Вот. да. А приколюха, вот сейчас еще спущусь обратно в 8, уже без зеркала. Почему еще? Один из признаков тем, что это, видите, все, весь колодец в масле, потому что свечи реально все в масле были, прям вылазило все. И внутри сейчас, опа, посмотрите на состояние поршня. Он просто весь в масле, сырой, хотя машина стоит 2 дня уже. Ну, даже вон видно эти полосы. Полосы даже, да, без зеркала. Сколько залезли. Внимание в правый нижний угол. О, вот Даже без зеркала видно. Вот это вот вообще в нижнем правом углу вообще полоса. И это вы называете без задира. Да. Конечно, тут еще отражается то, что монитор экрана. Ну все, приговор сделан. На этих движках это криминал. Да, на слабомощных еще бы прокатило. У них есть такой приколюха, что каждые 100 тысяч они просят новую гильзовку, вот задирает их и все. А здесь еще получилось то, что вот поставили вот эту штуку. На турбе, тем более с таким объемом, который привередлив к топливу, ему меньше сотки топлива сюда лить нельзя. Ну, АИ-100. Они турбовые, они очень сильно греются, а газ он не охлаждает, он еще больше греет движок, из-за этого задиры. От малейшей песчиночки могут образоваться. Да, а у них тем более такой алюминиевые блоки монолитные и на ура просто сгорают. Вот так. Получается, этот двигатель, скорее всего, у нас встанет на капиталочку. Ну, 1300 придется отдать за капитал. Я и думаю, хозяин не будет этого делать, нецелесообразно. Проще новый двигатель поставить. Отдав за новый двигатель и за работу денежку. В общем, как уже все было видно по эндоскопии, смысла разбирать дальше мы не видим, поэтому собираем все в обратном порядке. Да, изначально мы хотели добраться до фазорегуляторов, потому что было предположение, что в нем проблема. Ну, судя по задирам. Сейчас понятно, что гремит 8 цилиндр. На нем задиры такого космос. Причем даже с кратерами. Да, там уже на таких это уже поздно что-то делать. Короче, нужно гильзовать двигатель. Хозяин пока что в раздумьях, и поэтому мы его все равно собираем. Ну и в любом случае, если даже мы возьмемся за такую глобальную работу, то нам его нужно будет перегнать все равно в другое место. Тем, что нужно будет снимать двигатель, для этого нужен подъемник. А как вы в курсе, у нас такой роскоши пока что нету. Угу. Ну, в общем, пока так. Ребята, собрали мы машинку обратно. Так, и у нас по пневме ошибочку мы не подчинили. Погнали машинку обратно к хозяину. Он подумал, что сейчас не может пока ей сам управлять. Так что катаемся. К
сожалению, двигатель, как вы видели, задранный. Цена вопроса в районе 250-300 тысяч ремонта. Пока нам так и не ответили, будем мы, не будем этим заниматься. Так что пока возвращаем машину. Если надумает, значит мы ее еще увидим. Если не надумает, значит не увидим. Как-то так. Классный аппаратик. Все. Всем пока. Еще увидимся. Next time.